Не стоит привлекать внимание. Спасибо!
тебе крышка! Сволочь!
И как же мне с этим справиться? Была бы тут Роза, помогла бы. Тебе нужна помощь? Роза, ты ли это? Да, ты, доченька моя, глазам своим не верю. Ты немного ошибся. Как я хотел увидеть тебя вновь. Но мы с тобой встретились впервые. Роза, Роза, не шути так. Пусть глаза меня и подводят. А, хорошо. Я так рада видеть тебя снова. Я счастлив, что ты снова со мной, Роза. Но я устал. Очень сильно устал. И уже нет сил все это таскать. Да, Роза, ставь туда. Ты всегда была смекалиста. И другие туда поставь. Какой сильный ты стала! Alla blina nasom tajdan. Den lagom hi findan mot om blinum husé. Men miden, нисман мутуемих. На этом все. Иди сюда, Роза. Мы с тобой давно не говорили. Спасибо, Роза. Хочешь историю о том, как я ухаживал за твоей матерью? Давай. Ты ее всегда любила. Так. В юности послали меня служить одному лорду. Ходить за скотиной.
И в первый день, когда я привел коров с полей, меня встретила доярка с лучезарной улыбкой. Мы понравились друг другу и отправились в кладовку, чтобы узнать друг друга получше. Спи спокойно. Белые розы. Как мы тебя назвали, твоя мать их полюбила. И розовый куст у ее могилы разросся прямо до старого дуба. Ты помнишь, он неподалеку. А дальше? Что? А, да. А, о чем я говорил? Да, мы с твоей матерью были в кладовке. Да. Лорд застал нас в самом разгаре. В ярости он занес топор над головой, а у меня под рукой даже ничего не было. Ну, а твоя мать была умна. Господин, сказала она, этот юнец принесет вам много молока. Лорд был охоч до молока и ответил: «Пусть несет, может, я буду милосерден». Мы оделись и побежали к загону. Спешно подоили коров и вернулись с двумя ведрами. Лорд соизволил отпить глоток. Довольный вкусом, он приказал слуге поставить ведра в тень и сказал еще. «Конечно, господин», — ответила твоя мать. «И мы побежали. Но как?» — спросил я. «Молока ведь...» Больше нет, Расскажи, что было дальше. А, что? А, молока больше нет. Твоя мать поругала меня за трусость. И мы пробрались к ведрам в тени. Принесем их обратно, будто новые. И мы вернулись к лорду с тем же молоком. Он вновь был доволен и попросил еще. И мы вновь пробрались к ведрам. Вскоре у господина стало 10 ведер, как он думал. Он позволил нам жениться. Мы бросились к конюшням, украли лошадь и ускакали. И скоро родилась ты, милая дочка, любому на зависть. Мы назвали тебя в честь лучшей коровы. А, кольцо твоей матери. Она оставила его тебе. Вот. Я не знаю, что сказать. Лучше оставь себе и вспоминай мою мать. Добрая девочка. Я дам его, как настанет мой час. Мне пора, отец. Прощай. Рад был тебя видеть, Роза. Возвращайся. Помнишь Фиделия? Он от тебя не отходил.
Накину-ка я капюшон.
Прошу, осмотрись. Наверняка пригодится. Запасаться это мудро. Бери, будешь выглядеть очень грозно. Ты приносишь такие странные вещи? На этом все? Мне пора. Увидимся. Чем я могу помочь? Охотно заберу эти вещи. Это все? Еще увидимся.
Oh!
Морда у тебя, как у пуганого бобра. Ты что, ищешь со мной ссоры? Нет. Просто смотрю, эки ты тщедушный воробушек. Охота ославить тебя в стихах. А, флютинг? В самую точку. Охотно сражусь. Вот мой заклад. А теперь начинай. Надеюсь, ты готова. Я драконом взлечу над тобою, дитя. Я тебя точно муху прихлопну, шутя. О, давай дальше! Силой страшной моей испугался б медведь. Ты сам с перепугу успел облысеть. Славно! Я в сражении лев, а в любви жеребец. Только умным ты слыл бы лишь в стаде овец. Мне нравится. Я смотрю, о зверях часто ты говоришь. Хоть ты мнишь себя львом, но на деле ты мышь. Ха! Речи остры, как когти орла. Забирай свой выигрыш. Подними кубок и лишись серебра! Эй, похоже, ты изнываешь от жажды. Победишь, если выпьешь быстрее меня. Давай-ка взглянем на твое серебро. Ставишь все, что есть, а? Готовь кубок!
мою дверь! Дружище! Я не могу войти! Это твой дом? Я положил ключ, а он случайно свалился в реку. Меня зовут Брон. Здравствуй, Брон. А, ты Данка. У меня тут есть кое-что интересное. Легендарный рок самого Рагнара Лодброга. Ты нашел рок Рагнара? А ты уверен? Скажу честно, друг, точно не знаю. Это старый рок данов. Помоги мне попасть внутрь, тогда и посмотришь. Я хочу взглянуть на этот рог. Я давно его спрятал. Прости, я уже не помню где. Давай поищем вместе. А, да! Теперь вспомнил. Он должен быть где-то здесь. А? Отлично, друг. О, гляди-ка. Это не рок. Дай мне посмотреть. Стой! Воры! Сволочь, прочь из моего дома! Он сказал, что это его дом. Ты не знаешь, кто я такой? Вас обоих запорят до крови и подвесят у городских ворот. Друг, это все большая ошибка. Данка, если тебя обманули, верни мою вещь и помоги мне убить вора. Вот твоя вещь. А Брон жалкий лжец и вор. Так пусть же получит по заслугам. Нет! Ну вот и все. Ты помогла мне, Данка, и я не обвиню тебя в краже. Надеюсь, ты благодарна за это. Жаль, что мне не удастся услышать гулкий рев рога Рагнара. Говорил с ним. Он рассказал о своем томлении, и теперь я должен либо идти за ним, либо следовать по пути исполинов. Зачем голоса говорили со мной? Я слышу песнопения и чувствую борьбу. Несогласие среди ангелов. Это печалит меня. Когда-нибудь я попрошу у Бога прощения за все свои ошибки. Здесь сияние ярче, ибо он дал мне узреть.
Погляди, Сюнин. Здесь все пронизано странной силой. Чувствую прилив сил. Покажи, что впереди.
Похоже, ловушка. Таскива, его дух разозлится. Какой такой дух? У Данов нет души. Этот муж, павший воин, заслуживает уважения. Где его топор? Без него он не попадет в Вальгаллу. Хури убежал с ним. Не бей нас. Мы это не со зла, правда? Я вас не трону. Я лишь хочу вернуть этот топор. Куда убежал Хури? Побеждать чудищ. Thank you.
Эй, мальчик, дай-ка топор, пока не поранился. Я тебе не мальчик, я Хури, убийца чудищ. Хочешь топор? Забери его в поединке. Да, со столь могучим воином мне придется биться насмерть. Передай моему брату, что я любила его. Стой! Нет! Я верну топор! Не надо биться насмерть! Ты пощадил меня, убийца чудищ. А теперь бежим к павшему наперегонки. Пусть мы не знаем твоего имени, ты был хорошим воином. Один поприветствует тебя в Вальгале. Аминь. Когда-нибудь мы присоединимся к тебе в вечной битве с чудищами. Thank you.
Головня головне передать готово пламя от пламени. Так же идут между людьми мудрость и глупость.